Здравствуйте, граждане Невоводы. Со мной случилась такая беда. Все не знал, откуда шум, откуда треск. При трогании что вперед, что назад был такой треск, как будто, граната шумела, рвалась. А оказалось, что открутился рулевой маятник с правой стороны. А причина была вот здесь. Не знаю, вам не видно, не видно. Хана резьбе. Не лазил никогда туда. И почему-то резьба накрылась. Съездил в магазин, купил новые болты и все поставил. Так что, если что, у кого-то что-то при трогании удары, трески, как будто что-то где-то отваливается, вот берите на заметку. Я сам в осадок ушел, перетрес всю подвеску. А когда схватился за маятник поворотный, а он у меня, кажется, гуляет туда-сюда. Подтягиваю, а не подтягивается. Вот в чем дело было. Молодцы на заводе, ставят хорошие детальки.